Здравствуйте, Евгения. Очень вам благодарна за вопрос, очень интересный. Я думаю, что очень многим будет интересно узнать про это. Лично моя мысль о предназначении человека, возможно, отличается от мыслей разных людей, но, как говорят, каждому свое право на мысли. У каждой души есть свое предназначение. Мы знаем, что на этой планете есть разные типы душ. Есть люди без души, есть люди с человеческой душой, а также есть огромное количество людей с душами из других миров, как низших, так и высших в зависимости от того, какого типа душа, меняется предназначение человека на этой земле. Но общей основой всему стоит изучение уроков, приобретение определенного опыта. Большинство душ приходят с определенными кармическими задачами, которые накопили, прошу прощения, в предыдущих воплощениях либо должны выучить какие-то уроки, которые им может преподать их род с их кармическими узлами. Самое главное – это принять себя такими, как мы есть, потому что каждая душа уникальна. Каждая душа есть частичкой Творца, и она прекрасна, такая, как она есть. В момент, когда душа принимает себя такой, какая она есть, она может выходить более плавно, более мягко в свое предназначение, то есть набираться опыта, идти путем, который более легкий, потому что путь предназначения никогда не бывает таким сложным, как неправильный путь. Жить в счастье потому что уроки мы можем изучать не только в боли, но и в счастье. Более светлые души пришли на эту землю не только для своих уроков, но чтобы научить других людей определенным урокам. Они приходят для того, чтобы нести свет. И каждый его несет по-своему. Кто несет через искусство, кто несет через музыку, кто несет даже простыми советами либо просто улыбками от того что светится и все вокруг начинают светиться это как эффект спички свет расходится очень легко но не забываем что необходимо принимать также нашу тьму потому что все есть частью творца кто приходит лично по работе для того чтобы сделать определенную работу им не нужно проходить опыт, им нужно сделать работу. К таким душам относятся очень высшие, высокие души. И также души низких миров. Они тоже не приходят сюда за опытом, а для своей работы. Если у вас есть еще вопросы, пожалуйста, задавайте. Я с удовольствием отвечу. И не забывайте светиться.